Я ТГ сделал классный. Можно, кстати, название также поменять. Как его поменяешь название, что Техасская 21, примерно. Опять раз. Да, сюда осуждаю. Я так ищу. Да ты знаете, со своим считалкой такой свинь. Да, не отменяйте, говорю. Я повторю, что это... А, да! Максимально осуждаю. И нахрен отсюда. Свинь галимый. Максимально осуждаю. В свинарник свой обратно вернулся, а здесь люди сидят. Уважаемые, максимально осуждаю такие высказывания. Я вы думал, это меня... А, понял, станет. Понял. Ты не знал, я просто... Осуждаю максимально, Сказочный, да... Берман, пес галимый, максимально осуждаю. Ну, брысь в будку обратно. Максимально осуждаем эту чувыру на донатере. Чисто псаться. Появился в зоне черный сталкер. А чё это? Станет. А там негры стрим-мактеры смотрят. Я максимально осуждаю такие высказывания. Ну такое тут, Валера, я к тебе спида. Осуждаю максимально такие высказывания. Педик без скидки. Осуждаю максимально такие высказывания. Максимально осуждаю такие высказывания, поддерживаю. Если вдруг желание будет. Осуждаю Макс! Да я нахрен отсюда максимально. Осуждаю такие высказывания. Не нафиг отсюда, клоун. Да ой, блин! Да я не то скипнул из-за. Иди нахрен отсюда, максимально осуждаю такие высказывания. Бля, ну клоун просто. Ча. Оп! Видели? Как я говорю. Да, осуждаю максимально такие высказывания клоуна. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Я сейчас скипать буду, просто чекать и скипать глисто. Просто пейте. Да, осуждаю Да я нахер. Максимально осуждаю такие высказывания и не поддерживаю клоуна. Молодых мальчиков, понял. Подвай. Здорово, Паша. Как твои дела? Паша еще. Я как бы с Пашей здоровый, все они с тобой, пидруса. Осуждаю, да максимально осуждаю такие высказывания. Максимально осуждаю такие высказывания, поддерживаю эту чувыру на донате. Иди отсюда, дура подъездная, дальше на бутылке своей сиди. Пришла с бутылки, она слезла, обратно залазь. Максимально осуждаю такие высказывания. О, осуждаю максимально тебя, максимально осудил, засудил и переосудил. Максимально осуждаю такие высказывания. Держи монетку. И не ведут. Ну они ж тестили, как это будет сказываться на геймплее. О, осуждаю максимально. Да максимально осуждаю такие высказывания. А Мэтт Дэнк, здравствуй, здравствуй. Максимально осуждаю. Приятного аппетита, хозяин. Когда снимешь... Ой, осуждаю максимально такие высказывания. Максимально осудил я тебя. Максимально осудил, максимально я засудил. Осудил тебя, гнид такой. Максимально осуждаю. Я за 300. Пошуша, пошуша. Что за вывай? Я только что-то сказала. Потому что я бля. Чей сын? Я не да. Да я осуждаю этого огрызка комнатного, максимально осуждаю такие высказывания. Максимально осуждаю такие высказывания.
осуждаю такие высказывания. Не детей, а такие высказывания. Максимально осуждаю. Чей ребенок? Лучше за воспитанием следите. Оно еще карточку вашу ворует. Проверьте, деньги куда тратятся. Осуждаю максимально такие высказывания. Максимально осуждаю. Канабис, здравствуй, здравствуй. Спасибо за... 108. О, о музыке. Те, кто долго жил среди пидорасов, говорят... О, осуждаю максимально такие высказывания! Херальные сельдей, такие высказывания, нафиг отсюда, как это... Да, нахрен я тебе говорю, чертила, максимально осуждаем такие высказывания. А так пиздец, не пуха. О, ас! Осудительный момент! Осудительный моментик. Ну, а, кстати, наглеть на что я крокодил, зверь уже прищемил. Зайцы думали малина, откусили половину. Бегемот кричит: грабеж, яйца пиздец, молодежь. На горе стоит избушка под названием пивнуха. Звери алкоголики сели все за столики. За столом сидят две утки, сразу видно проститутки. Из-за печки вышел гусь. Тише, деньги, я ебусь. А какой-то пидорас себе был так сухо. Осуждаю я тебя максимально, где такая... Я максимально гиперультражёстко осуждаю такие высказывания. Ты слышишь, наседка дурная сидит там, записывает. Максимально осуждаю такие высказывания. Поклонник, спасибо, что подключил. Да я максимально осуждаю тебя, реально огрызок комнатный. Патрик, портфель собирай, в детдом отправляешься, клоун, сейчас мать услышит. Максимально осуждаю такие высказывания, максимально гиперультражёстко осуждаю. Я понимаю, это страхонший. Осуждаю максимально такие высказывания, и нафиг отсюда. Клоуны еще неадекватные, максимально осуждают такие высказывания. Я думал, этот час не настанет. Так что, ну, достаточно долгое время. Да осуждаем, иди нафиг отсюда, я тебе говорю. Еще портят, блин, атмосферу, пшалон отсюда, я тебе говорю. Клоун галимый, максимально осуждаю такие высказывания. Максимально осуждаю. Пойдет в казну. Либон там где-то привет, остался. Привет, Валерий, тебе с того света. Хотел сказать, как он сбежал. Осуждаю максимально такие высказывания. Со мной, сердцем и душой. А черный выход это что? Я максимально осуждаю такие высказывания. Ну это вышло на дороге, а он вышел с другой стороны. Колонг. Максимально осуждаем такие высказывания, поддерживаем. Пока мы возле... Кстати, вроде закрыть забыл. Благодарю. У меня прическа пидораса. Осуждаю максимально такие высказывания. Максимально осуждаю такие высказывания. Пойдет в казну. Благодарю. Осторожно, у тебя за спиной негр. Осуждаю максимально такие высказывания. Молодой человек. Там 10% будет. Осуждаю максимально, если что. Максимально осуждаю быдло на донатере. Максимально осуждаем. Осуждаем максимально. Снова. Благодарю. Валер, привет. Чатик, привет. У меня не то горе, не то радость. А рассудите там сами. Занимался сексом с девушкой в ванной. Случайно поскользнулись на мокрой плитке, и она потеряла зуб. Вроде и горе, что зуба нет, но радость, что зуб этот был молочный. Я думал, этот час не настанет. Я максимально осуждаю такие высказывания. Что совсем дурак, что ли? Максимально осуждаю такие высказывания. Я думал, этот час не настанет. Ну, привет, пидор. Осуждаю. Максимально осуждаю черта этого я. Максимально осуждаю клоуна на донатере. Да какой
клоун, ну реально клоун. Иди дальше в подъезд, что ты из подъезда выбралась, чучел. Максимально осуждаем. А, у него этот перчики. А, осуждаю! Осуждаю максимально такие высказывания. Готово. Вафлере слышал, в Питере скоро откроют гей-клуб, и его назовут Питермания. Осуждаю, осуждаю максимально такие высказывания. Нахрен отсюда, клоун, халимый, максимально осуждаем. Надо перебегать, блин, я забыл, что там-то... О, осуждаю я! Да, осуждаю я. Должен тебя слушать! Ай, да ладно! Привет, Валера. Я азиат. И как полагается, я жену ненавистника и держу тетей под валя. Одю, да осуждаю! Жена обладаю редким заболеванием синдрома Туретта. Я говорю, Педро, остальные. Да шо? Я осуждаю. Я очень широко открыл свой рот. Помните, чтобы я туда засунул свой грязный член. Ай-яй-яй, грязный и чистый. Да осуждаю максимально, тебя дурачок надо нать. Я максимально осуждаю такие высказывания. Чё, петь не могу такие высказывания, что лисёт с такой фигни. Максимально гиперультраж. Жестко осуждаю, плотно осуждаю тебя, чёрт надо нать. Я максимально осуждаю. Думал, этот час не настанет. Че ты такой злой, я не граф, осуждаю максимально такие высказывания, максимально гиперультра жестко осуждаю, я максимально осудил я тебя. Гиперультра жестко. Ах ты, пидор, не перебивай тебе. Осуждаю максимально я. Максимально осуждаю я этого черта. Максимально осуждать такие высказывания я. Слышно, высунь микрофон из одного места, дурное. Осуждаю максимально такие высказывания. Сыграю. Тебе пригодится. Да осуждай, осуждай, да осуждаю. А на пидорасах тоже все равно... Осуждаю максимально такие высказывания. Максимально гиперультражестко осуждаю такие высказывания. Дикпедик. Да максимально осуждаю такие высказывания. Благословите мать твою душу. Осуждаю максимально такие высказывания, скипаю сразу же. Осуждаю максимально такие высказывания. Да осуждаю сразу, говорю, и скипаю сразу. На всякий случай. Привет, Валентин. Я твой давний фанат. Валентин. Спасибо. Я Валерий есть. Осуждаю максимально такие высказывания клоуна Галимова. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Клоуна надо нафиг. Максимально осуждаем. Осуждаю максимально такие высказывания. Тебе пригодится. Два раза написал, да что ни разу не прочитал. Словно оригнарщик. Какой у тебя любимый салатик, педик? Я максимально осуждаю такие высказывания клоуна на донатере. Максимально осуждаю. Очко обычно губит, так 11 тут. Эти педики хотят дать покинуть.
Я максимально осуждаю. Так и знаешь, говн для говна сделан трек. Максимально осуждаю такие высказывания. Говноеда на донатере. Максимально осуждаю. Максимально осуждаю такие высказывания. Постанет. Здорово, Валера. Сегодня у жены молочные зубы выпали. Какие молочные? Что осуждаю? Максимально осуждаю такие высказывания. Какой жены? Осуждаю максимально такие высказывания. Тебя извилины, походу, выпали. Осуждаю максимально такие высказывания. Не поддерживаю. Тебе пригодится. Мальчик с пеной в рта доказывал, что у собаки нет бешенства. Увидел, как пацаны курили электронки. Я подошел к одному и отобрал, а он сразу актера включил и лег в припадке. Оказалось, он остался. Да я осуждаю максимально такие высказывания. Максимально такие высказывания. Я осуждаю такие высказывания, поддерживаю. Пойдет в казну. А, ну, кстати, у мальчика выносливость хорошая. Да, осуждаю, осуждаю, осуждаю максимально такие высказывания. У нее, кстати, вообще она может уйти, она предохранитель найти не может. Привет. И просто найти, она бы убежала уже. Осуждаю максимально. Отвали от меня, осуждаю максимально такие высказывания. А, нет, кстати, они в Астане, блин, отходят из-за деда. Осуждаю максимально такие высказывания. Слушай, ай, да ладно. Валера, оцени, я новый трек написал, как тебе? Я влетаю на бит! Ладно, ладно, осуждаю, все, молчу, все. Я ничего не говорю, все мы стримеры отвечают, осуждаем. Ты опять клоун, что ли? А, нет. А подруга что, не стримит? Это хейтер, скорее всего, сделал. Нега, пидор! Осуждаю максимально, осуждаю! Негра, пидор! Я максимально осуждаю такие высказывания, клона. Али, максимально осуждаю такие высказывания. Терпеть такого не могу. Максимально осуждаю. Вы видите, что делают клоуны? Максимально осуждаю эти нейросети. Максимально осуждаю. Не поддерживаю. Слушай, все изменилось давно. В 1985 году так. Золотой Оскар и титул Королевы Крика получил за роль свою Джесси Уолша Марк Паттон в фильме «Кошмар на улице Вязов». В 2023 году титул Королевы Крика получил Малдер после слова «Негры пидорасы». Я максимально... Максимально осуждаю такие высказывания, клоун неадекватный, максимально осуждаем такие высказывания, поддерживаем. Да ну, клоуняра. И максимально осуждаю такие высказывания, поддерживаем. Вместе с чатиком осуждаем этого бедлана комнатного, максимально осуждаем. Очередь не надо, хорошо, сейчас. Осуждаю максимально такие высказывания. Тебе пригодится. Ведь могу заплатить. Еще две когорты сзади подползли. Хоть это стыдный срам, сломали мне любую. Внутри твоего сейчас пятачка в кожанке, Рики Ди, переиграем подвальную. Ура! Я пидорас! Осуждаю! Осуждаю максимально такие высказывания. Ой, да, осуждаю такие высказывания.
Да я осуждаю максимально. Успел скипнуть это говно. Максимально осуждаем такие высказывания, поддерживаем. В казну. Скоро, кстати, благодарю. Уже чужой. Пидорас. Ос! Осуждаю максимально такие высказывания. Вот тут спаун, ну, неплохой. Ну, не идеальный. Пидарас. Осуждаю я! Да максимально осуждаю я тебя! Максимально осуждаем такие высказывания, поддерживаем клоуна на донатере. Максимально осуждаем. Стоит сразу заводить. Донатка очень сильная. Я осуждаю максимально такие высказывания клоуна Алимова. Максимально осуждаем. Не поддерживаем клоуняру на донатере. Максимально осуждаем. Ты монетку. Тебе пригодится. Валерочка, привет. Смотрю тебя недавно. Классно играешь. Надо ударять. Я не хочу. Стриме. Ты прикольный. Чего? А что не так с неграми? Осуждаю максимально такие высказывания. Нахрен отсюда, прости, я говорю максимально. Я попутал. Не хотел. Я за предки не шли. Я кстати, сейчас... поздравь меня. У меня сын родился. Максимально осуждаем такие высказывания. Мы так счастливы. А самое офигенное в этом, что ты своему сыну по совместительству не только отец, но и родной дядя. Точка два в одном. Чего? Да я осуждаю максимально такие высказывания, дурачок, реально на донате, ну ты клоун, реально клоун, максимально осуждаем такие высказывания. Скоро у тебя коллеги по совместительству будут в жизни, чисто под шконкой будешь сидеть, максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Осуждаем и не поддерживаем клоуна. Максимально причем осуждаем. Из чего я должен тебя да слушать? Да куда погромче эту дудку, это вообще ох. Малдер, спасибо за твои стримы. Ты нет, самый это... лучший стример. Ай да, пидорасина. Осуждаю максимально такие высказывания. Держи монетку, тебе пригодится. Я максимально осуждаю этого бездага, максимально осуждаю. Не настанет. Привет, Макс. Ты мой самый любимый аферист. Твой аферист еще. Какой твой любимый? Палет меня, толошь, я ни по каким барам не хожу. Бокку у тебя, что надо. А что ты делал на столе? Это просто фантастика. Настоящий пидвара. Ой-ой-ой! Эх, отсюда максимально осуждаю тебя за такие высказывания. Шалон отсюда, клоун. Максимально осуждаю этих быдланов. Она приходили чисто быдланы. Этот час не настанет. Молодец, почему тебя называют аферистом? Ты кидаешь людей или разводишь кого-то на секс? Если да, то получается, ты пидвара. Ой, осуждаю, осуждаю тебя! Максимально осуждаю такие высказывания, клевету дырявую. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна. Думал, этот час не настанет. Осуждаю тебя, осуждаю максимально такие высказывания. Я максимально осуждаю такие высказывания, клоуна донатера. Подтверждаю, что ты был в голубой встрече. Не было. Ты еще стоял у барной стройки и тебя обхаживал кавказец с погонялом волосатый сладкоежка. Что ты несешь вообще? Это ты как раз таки знаешь там всякие погоняла у людей. Может ты там находишься, а не я? Впервые вообще такое слышу. Осуждаю. Клевету. Это ты там свои сладости даешь. Кому не попадя. Никак не связан. Осуждаем клевету. Поддерживаем клевету. Заблочен. И хорошо, он басбустер. Такое не люблю. Осуждаю я
Да максимально осуждаю такие высказывания. Ай, да ладно. Валера, здорово. Слушай, ты читал произведение «Троянская война»? Так вот, там, короче, был муж и его жена, и пацаненок взял, да и переспал с его фрау. В итоге произошла война. Ты что, тоже этого хочешь? Ну раз не хочешь, то прекращай облизывать ноги своим подписчицам. А не то иначе я приведу в твой дом негра. Осуждаю максимально такие высказывания. Дура необразованная, что ты читала там? Под шконкой максимум сидела. Максимально осуждаю такие высказывания клоуна на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Приветствуем вас на нашей... Серьезно? С вас 1000 рублей за литр. Да, иди в нахуй. Это... 5 сучонок. Нормально разговариваю. Тревога. Обнаружен фурьер. Ебать. Осуждаю я максимально, осуждаю я, осуждаю максимально, засудил я, переосудил. Чего я должен тебя слушать? Ай, да ладно. Владик. Привет, Валера. Слушай, Владик. Я хотел извиниться, это я твой сосед, ну понимаешь, я обычный работящий парень, 5-2 понедельник, пятница на работе, когда мне еще ремонт делать, кроме как в субботу или воскресенье, поэтому из-за меня ты не смог вчера стрим подрубить, так что в качестве компенсации, так скажем, в качестве извинения лови вот эти 205 рублей, педрилка. Ой! Я максимально осуждаю такие высказывания. Ксуилан, ты понял, а не сосед, клоун, просто комнатный. Максимально осуждаем такие высказывания. Читаю в соло и заслушаю. Привет, хорошего тебе стрима. Дорогой точка, хочу обратиться к твоим подписчикам. Ребята, обязательно учитесь. Получайте образование, неграмотные люди никому не нужны. Неграмотные люди не смогут прокормить семью. Не будьте неграмотными. Карлу привет, кстати. Негры педагоги. Максимально осуждаю, что 1 сентября скоро собирайся в школу, клоун. Дневник собрал? Черт, деньги лучше верни мамке. Карточку и дневник заполняй. Клоун, максимально осуждаю такие высказывания. А где твой трек? Он, наверное... А какой трек? Какой трек? Скинь мне. Значит, какой-то не поставился, Винстон. Скинь. Мега-мега приятно. Большущая-большущая. Спасибо. Да, осуждаю. Никто не слышал. Максимально осуждаем такие высказывания. Пойдет в казну. Ты забывай. Да максимально нахрен отсюда. Максимально осуждаю такие высказывания. Клоун Галим, максимально осуждаю. Держи монетку. Я на этой карте прошелся от метра. Я максимально осуждаю такие высказывания. Негры педары. Осуждаю максимально такие высказывания. Ну, надеюсь, я отвлекся опять от на клоуна. Максимально осуждаю. Ну, один зато выжил нормально. Золото в данный момент. Тебе ну, пригодится. Этот год прям прикольный, много интересного. Осуждаю максимально! Максимально осуждаю такие высказывания клоуна. Максимально. Шоу она отсюда. Школу собирайся, скоро 1 сентября, клоун. Ты мог меня спасти. Вы заводили. Осуждаю я! Да осуждаю максимально такие высказывания.
пойдет в казну. Меня я сам обосрался. Ты а чего, потом ему стадию дали. Да ты ксой. Осуждаем шалон отсюда, клон. Длинной максимально осуждает быдло на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем клавуняру. Шалон отсюда. Тебе пригодится. Че ты настрёшь, наркопидорман? Я максимально осуждаю такие высказывания. Благодарю. Перек соси. Осуждаю. Максимально осуждение. Казну. Благодарю. Ты че черпался, а ты наришь? Я тут с негром у твоей мамы. Осуждаю максимально такие высказывания. Максимально осуждаю такие высказывания. Я сейчас следить буду и скипать сразу говнюку. Максимально осуждаем. Да мы максимально осуждаем такие высказывания, максимально осуждаем такие высказывания и не поддерживаем. О, максимально осуждаю, скипаю сразу. Я думал, этот час не настанет. На выпад, добивание должно быть люто. А смысл это? Я осуждаю и скипаю сразу же это говно. Максимально осуждаем. Сегодня будут нормальные треки, либо это быдло поприходило. Максимально осуждаем. Вот что и куда бежать? Я максимально осуждаю такие высказывания. Третий годик подписочки уже большущая, спасибо, ты со мной. Да максимально осуждаю такие высказывания. Иди нахрен отсюда, максимально осуждаю такие высказывания. Так вот. Слушай, ай, да ладно. Do you actually to the finger? Я максимально осуждаю такие высказывания клоуна на донатере. Хорошего стрима, Валерочка, и поменьше. Я максимально осуждаю такие вентиляторы дурные. Максимально осуждайте, мельница дурная. Максимально осуждаем. Сидит оно свою хлеборезку дурную. Завертело. Максимально осуждаю такие высказывания. Сейчас не настанет. Давно не заходил на стримы. Хорошего тебе стрима. Здравствуй, здравствуй, сам Дуди. В чате. Побольше хуёв у тебя. Я максимально отсюда клон, галимый, максимально осуждаю. Так пшла вон отсюда, профурсетка комнатная на донатере. Максимально осуждаю, пшла вон отсюда. Шельма галимая, максимально осуждаю такие высказывания. Просто черт на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуняру. Максимально гипер-ультра-жестко осуждаем клоуна на донатере. Соло просто попались какие-то киберспортсмены. Что говорит Малдер, когда приходит на кладбище? Ебать копали. Осуждаю. Не смешно нисколько. Максимально осуждаю. Что вы смеетесь? Осуждаем максимально. Кстати, здравствуй. Благословите, мать твою душу. Почему вот вышел бы считать? Дорпи. Да, осуждай, осуждаю максимально. Я тебе даже песню не ставлю про говна бога. Благодарю. Валера, привет. Последнюю неделю плохо чувствую себя морально, но благодаря твоим стримам мне стало намного лучше и улучшилось настроение. Конечно. Я наконец-то нашел в себе силу встать на табуретку и сделать петлю. Так, а я здесь чё?
Чего ты несешь? Осуждаю такие высказывания. Осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Это ложь все. Мой стрим только улыбки и позитив приносит. И радость жизни. Моим стримом люди радость к жизни проявляют сразу же. У кого плохое настроение. Осуждаем максимально. Осуждаем. Не поддерживаем. Я думал, этот час не настанет. Писа, пидор. Осуждаю максимально такие высказывания. Дурик, надо начать. Максимально осуждаем такие высказывания, не поддерживаем. Идет в казну. Благодарю. Педик. Я максимально осуждаю такие высказывания, гонилые. Максимально осуждаем такие высказывания, поддерживаем клоуна. Держи монетку, тебе пригодится. Сотый пидорас. Я максимально осуждаю клоуна на донатере, чисто черта галимого. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуняру на донатере. Максимально осуждаем эту чувыру на донатере, гипер-ультра-жестко. Как хвост законтришь, он на тебе контрит просто. Я на этой карте прятался от негров. Да я максимально осуждаю такие высказывания, такие ники. Дурик на донатере. Максимально осуждаем эту чувыру комнатную. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Осуждаем и не поддерживаем клоуна на донатере. Гипер-ультра-жестко. Конечно, сильнее. Тебе пригодится. Шипящий педик. Я максимально осуждаю такие высказывания, поддерживаю бедлана на донатере. Максимально осуждаем и не поддерживаем. Идет в казну. Благодарю. Осуди, нигер. Я осуждаю максимально такие высказывания. Шалан отсюда, клон галимый. Максимально осуждаем такие высказывания, поддерживаем. Благодарю. Пойдет. Слышь, хуйла тебе дающая. Иди от соси негру. Максимально осуждаю такие высказывания. Шалан отсюда, профорсетка на донатере. Максимально осуждаем такие высказывания, поддерживаем клоуняру. Слови тьма твою душу. Ну, по твоему мнению, он дотягивает до уровня Мора, может хорошим задумком, как Мор отпидорить, а максимально осуждаю, так и нахрен отсюда. Максимально осуждаю этого поехавшего черта, максимально осуждаем и не поддерживаем. Это точно песня 90-х? Я максимально осуждаю такие... Шалан отсюда, клоун, максимально осуждаю. Сразу чувствовал, что песня для говнарей. Максимально осуждаю такие высказывания. Из 90-х говорит. Максимально осуждаем такие высказывания, поддерживаем. Идет в казну. Благодарю. Полуночный внезапный нет. Я осуждаю максимально такие высказывания, гнилые. Максимально осуждаю такие высказывания. Ты в таком прикиде какой-то, Дон Педрилля. Я осуждаю максимально такие высказывания. Ты слышишь, лопух комнатный, максимально осуждаю такие высказывания. Я думал, этот час не настанет. Опа, записывай. Держи монетку, тебе пригодится. Осуди негр. Я максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю клоуна на донатере. Максимально осуждаю такие высказывания. Пойдет в казну. Благодарю. Рил Дон Педрини. Да я максимально осуждаю такие высказывания. Максимально осуждаю я. Максимально. Я тебя...
боль. Лапидарно, лапидарно, лапидарно. Осуждай, Максим, осуждай. Осудительный момент, никто не слышал, да максимально осуждаю такие высказывания. Стрим на целых 2 минуты опоздал. А добирался до стула, пока пидору. Ну, чел. Дикпедик. Осуждаю максимально такие высказывания. Осуждаем максимально такие высказывания. А тебе идет прическа, как у молодого пидара. Больше гиря. Я максимально осуждаю такие высказывания. А никого на максимально осуждаю, если ты не можешь. Трясет с такой фигни. Максимально осуждаю такие высказывания. Шел он отсюда, я тебя он максимально осуждаю. Быстро, Никс, меня вообще черта здесь нечего делать чертам. Максимально осуждаем и не поддерживаем клоуна на донатере. На Твиче тебе точно здесь делать нечего, особенно на моем стриме. Максимально осуждаем и не поддерживаем всем чатом клоуна. Держи монетку, короче, тебе пригодится. Когда будет чикашская резня? Дон Пидрон. Я максимально осуждаю такие высказывания, что висят такой фигни. Слава она отсюда, проходит в комнатной. Максимально осуждаю такие высказывания. Держи монетку, тебе пригодится. Я на этой карте пряталась от нее. Я максимально осуждаю такие высказывания. Скоро от правосудия будешь прятаться. На 10 лет бы засадил за такие высказывания. Максимально осуждаю такие высказывания клоуна на донатере. Жравон отсюда, профорсетка комнатная. Максимально осуждаю и не поддерживаю клоуна на донатере. Гипер-ультра-жестко. Казну, благодарю. А ты знал, что тявкать на английском это... Да, слушай, осуждаю. Я осуждаю, ты знал, что ты дурачок. Просто дуримар. Мама тебе такое говорила, что ты чисто самородок у нее. Максимально осуждаю. Я максимально осуждаю такие высказывания. Привет, осуждаю максимально такие высказывания. Максимально осуждаю такие высказывания. Шоу вон отсюда. Максимально осуждаю такие высказывания. Спроси-ка, что, где и как, ты же знаешь, пидор. Закинь на Каспи мой рахмет. Я максимально осуждаю такие высказывания. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Из чего я должен тебя слушать? Да дайте мне поиграть, хватит донатить. Да я осуждаю, ты слышишь, человек комнатной максимально осуждаю такие высказывания, ты слышишь, черт болотный, максимально осуждаю тебя, шушера, она приходила подъездная, максимально осуждаю, спасибо от души тебе за 150 держи мест, монетку. После 10 же Техас, ДБД до 10, а там я дальше еще будет... Я максимально осуждаю такие высказывания. Ты слышишь, чувырла комнатная, грыза комнатная. Сейчас мать услышит, детдом тебя отправит. Максимально осуждаю. Да иди нафиг, тоже мельница дырявая. Максимально осуждаю такие высказывания. Я сейчас буду чекать просто и скипать всех. Максимально осуждаем такие высказывания. Она приходила, быка шушаря. Сидит дубики подъездные, иди дальше на подъезде сидите на бутылках своих. Привет, а это ты в детях школы? Осуждаю минус 150. Осуждаю минус 100.
Чисто минус деньги у клонов. Осуждаю, переиграно. Ну, блин, я в погоне. В общем, хочу итальянское. Я максимально осуждаю. Да иди нафиг отсюда, мельница дырявая. Максимально осуждаю. Такие выска... Чего? Так что я глупый дал. Я хочу от лейта, правильно же? От лейта же прикольнее будет, мистер Дэс. Иди нахрен отсюда, чертила, максимально осуждаю такие высказы. Я нахрен только могу посылать, чертила, галимая, пошла вон отсюда. Максимально осуждаю такие высказывания, не поддерживаю. Ровно, надо нахер. Я максимально осуждаю такие высказывания. Благодарю. Да, осуждаю, осуждаю максимально такие высказывания. На самом деле здесь я победил. Ну, то есть я красиво их... Так и чё? Осу. Да, максимально осуждаю такие высказывания. Ну шо, что она себе позволяет, Shift V еще успевает. Ананас, Валерий Чазов, лучший стример. Раз, это хардбас, Валерий если Чазов, не 10, молодец. Даже. Сделай ка погромче, бас, посмотри, Валерий вот, Чазов, против 10 я вообще не догоню, да. Осуждаю максимально такие высказывания. Роуна надо натяга, максимально осуждаю. Ну мне не надо... Ладно. Скажите два. Скажите раз. Чё, блин? Скажите три. Скажите два. Скажите раз. Педагог! Да ты дурная, что ли? Нахрен отсюда, чертила, максимально осуждаю. Надо было сразу скипать, говноеда, сразу чувствовал. Максимально осуждаю такие высказывания клоуна на донатере. Максимально осуждаем. В казну. Благодарю. Ну, Валер, огонь. Накинулся на сурков, как тигр. Хотя, точнее, как нигр. Я максимально осуждаю такие высказывания клоуна на донатере. Максимально гиперультражестко осуждаю. Надо чекать. Пойдет куда? В казну. Благодарю. Да, осуждаю, максимально осуждаю. Да, осуждаю максимально клоуна комнатного, максимально осуждаю. Клоуняю. Держи монетку, тебе пригодится. Да, осуждаю максимально. Я на этой карте прятался от нет. Да, осуждаю максимально такие вот. Иди нахрен отсюда, черт галимый, максимально осуждаю такие высказывания. Негры пидоры. Да, осуждаю такие высказывания. Благодарю. Негры пидоры. Осуждаю максимально такие высказывания. Держи монетку. Я тебя тоже сейчас осужу. Максимально осуждаю. Минус деньги у клоуна. Перелитрана. Привет, Валерочка, ты классный стример. Ну, пожалуйста, удали свой канал, это позорище. Черт, Петра, ты черт, за компьютер. Да ты черт. Не позорь нового маньяка. Иди ко мне в кровать, я уже тебя заждался. Кровать, что ты несешь вообще? Да осуждаю максимально, шалон отсюда, клоун, максимально осуждаю. Осуждаю, да максимально осуждаю, такие вас... Из чего я должен тебя слушать? Да, но я не могу. Русский есть? Мы на месте! Ой, его! Что ты пиздишь, жарявый? Чему они будут? Что за незаконный лидер? Дежурим очень отлично! Чего он вставился? Ты Джорджа Лукаса знаешь? Что со всех нету жизни? Блять, как маленький. Осуждаю! Сука! Бит! Да осуждаю максимально такие высказывания.
Осуждаю максимально такие высказывания. Да иди нафиг отсюда, я говорю, что же ты не... Не берись, падла, тебе за щеки напихай. Ты такси за щеканец, иди отсюда, клоун. Иди за щеку дальше бери, а не на стремись. Только сделай погромче, иначе завалю тебя, осуждаю. Да иди нахрен отсюда, осуждаю максимально. Я тебя сейчас за орех бы схватил! Какой орех? Какой орех? Да отстань, осуждай, я тебя не мешаю, не осуждаю максимально, я не поддерживаю. Все, я не отдам эту игру, я не отдам эту игру. Благодарю. Впервые вижу такого слабого Вескера. Да ты осуждаю максимально такие высказывания. Ники такие осуждаю, максимально осуждаю такие ники. Иди нафиг отсюда, я тебе сказал. Ну это переигровка. Это реально переигровка. Ну просто невозможно. Благодарю. Да осуждаю, осуждаю, осуждаю. Осуждаю максимально такие высказывания. Короче, мименчу и все. Держи монетку, тебе пригодится. Я сейчас осужу сразу же. Осуждаю максимально. Там какой-то войс, ну попозже. Финиш здесь. Скипни, пидорас. Педик. Максимально осуждаю такие высказывания, поддерживаю. Шелон отсюда, бедлан, подъездный. Я тебя сейчас осужу за... Иди нафиг, улетай отсюда. Дура, крутись в другом месяц. Фу, блин, вместе, пропеллер дырявый. Максимально осуждай такие высказывания. Достал. Я ж, блин, язык заплекается. Благодарю. Осуждаю максимально. Мально, такие высказывания. Здравствуй, здравствуй, Аришечка, здравствуй, здравствуй, замечательно дела, ну кроме быдла. Быдло напало сегодня. Пойдет. В подъезде бутылку. Благодарю. Да, я не обижаюсь. Пидары тоже любят меньше, чем ты. Я максимально осуждаю такие высказывания. Клоун еще подставляет людей. Даже не понял, что сердечко это покрытие комиссии. Он сердечко поставил клоуняре. Осуждаю максимально. Благослови тьма твою душу. Ну я смотрю, у тебя веселый... Осуждаю максимально такие высказывания. Скипаю. Тебе пригодится. В смысле топа не есть. Наоборот, я сегодня на болоте играл. Нету, если ты потравишь... Осуждаю максимально, только высказывай. Ты слышишь, гнида, максимально осуждай. Жопа, вытащи микрофон, еще лагает. Максимально осуждай такие высказывания. В принципе, он там и должен у тебя сидеть. Максимально осуждаю такие высказывания. Ой, его нормально, он забил. Олег уровень внезапного негра. Я максимально осуждаю такие высказывания. Я осуждаю, сразу говорю. Какую фразу можно сказать и во время секса, и наряжая ёлку? А живая пахнет лучше. Чё, блин? Да я осуждаю максимально такие высказывания, клоун. Максимально осуждаю. Ты говном, судя по всему, говноед воняешь. Максимально осуждаю такие высказывания.